Транспортные средства, которые вы видите, это класса «Мерседес», да? Спринтер. Это все, которые переоборудованы из грузовых э, транспортных средств. Им разрешено перевозка посуды на расстоянии до 150 километров. Автомобили такого класса не оборудованы тахорофами, или оборудованы частично, уже соблюдая какой то степень законодательства. Но то, что они творят на сегодняшний день на дорогах так скажем, двигаясь и обгоняя легковые транспортные средства скоростью 120-140 км в час. Безопасность э -э, превыше всего при перевозке пассажиров. Так? И в данном, в данном случае это должны быть и ремни безопасности, которые предусматривают э -э, каждое наличие без, ремней безопасности у каждого пассажира. Не сама суть лишить э -э, предпринимателя бизнеса. Нет. Мы просто говорим о соблюдении в первую очередь э -э, комфортности перевозки пассажира и э -э, соблюдении безопасности. Поэтому э -э то, что изменение законодательства вносится, это наличие так, так, называемых базовых предприятий, то есть крупнее перевозчиков для уплаты, соответственно, и налогов. Потому что зачастую эти все предприниматели прячут по факту, скрывается от уплаты налогов в бюджет. Такие инициативы есть о том, чтобы это первое, это было возмещение процента ставки по получаемым кредитам для обновления техники. И плюс к этому мы выходим с инициативой, чтобы сроки проведения конкурсов, то есть открытия маршрутов, продлить. На сегодняшний день законодательство предусмотрено от 3 до 5 лет. Мы говорим, как первый этап, это 7 лет, с увеличением срока, может быть, даже порядка 12 лет. Для того, чтобы именно предприниматель уже был заинтересован в приобретении нового, хорошего подвижного состава. Эти законодательные инициативы уже подготовлены и будут отдаваться в Кабинет министров и Верховную Раду.